Девятилетний котик по кличке Элиот очень хочет обрести дом и любящих хозяев, но удача никак ему не улыбнется. Любвеобильный и ласковый Мурлыка, как правило, сначала нравится потенциальным хозяевам, но когда они узнают его историю, то не хотят усыновлять питомца. У Элиота довольно редкое заболевание, хотя и не смертельное. Из-за болезни он постоянно чихает. У кота диагностировали хронический ринит, который вызван аллергией на шерсть животных. Элиот уже жил в семье, но волонтеры не знают, были ли в доме другие питомцы, или же у бедняги просто аллергия на свою собственную шерсть. К сожалению, котик с проблемами оказался владельцам не нужен, поэтому те решили от него избавиться. Сотрудники приюта говорят, что Элиоту желательно оказаться в доме, поскольку в стенах заведения он не принимает необходимые медикаменты. Симпатичный Мурлыка очень нравится потенциальным усыновителям, и на него часто обращают внимание. И вот на днях его забрала одна очень хорошая семья. Теперь Мурлыка счастлив.